Ну как тебе в лесу? Вообще так умиротворенно, тихо, красивые виды, луна. Что ты там была? Костерчик, и мы поставили палаточку. Кострище. Кострище, да, уже даже прям жарит, палит вообще. Он даже куда-то пытается убежать. Не надо никуда, чтобы он убегал. Согласна. Это у нас дрова. Это мой человечек любимый. Это палаточка. Еда. Хавчик. Что, может, по энергосику? Давай починимся. Вообще бревнышко хорошее. Не заметил его. У нас семейный отдых. Красота. Ух-ух-ух.